Дійсно, в нашому місті є дуже багато небайдужих людей, які дуже відповідальні, дуже е, гарно, дуже, е, інтер, е, дуже нормально настроєні і е, та, таку займають дуже активну життєву позицію стосовно всіх тих подій, які проходять і у нашому місті, і у державі. Тому я вам всім вдячний. Я получил полномочия от а партии удар, решив челом о а том, чтобы ставить вопрос конкретно, памятник Ленину будет стоять. На какую сумму оценим наш памятник? Была оценка? Скоро сегодня, на сегодняшний день он э, э, рахуется на балансе Минской Рады, э, а по балансовой стоимости сегодня, сегодняшний день 155 тысяч рублей. Заберут его за 155 тысяч? Ответьте на вопрос. Не знаю. народу не знаете. Чтобы что-то сломать, послушайте, дайте сказать, люди. Чтобы что-то сломать, надо сначала подготовить какой-то проект на место. И на те самые деньги. Но можно вот такое предложение. Все коммуникации под Ленина ведут. Две ямки выкопать, трубы кинуть. Идра легкую купить, как кабелем обложить. И фонтанчик небольшой будет деткам жаркую погоду. А не будем мы лечить этого медного чудовища, которое миллионы Ставлю це питання на голосування. Хто за те, щоб пам'ятник Леніну в нашому місці залишився і стояв? Прошу проголосувати, підняти руки. <звук> Дякую. Хто проти? <звук> Треба лічільна комісія? Ні? <звук> Хто утримався? Один, так? На Дякую. Молодь зробила свою справу і збирається йти додому. Зараз надають слово міському голові рухся ліві відкрити. Якщо если... вы не заперечуете, давайте, будь ласка, я присяду за спил, все запитания буду записывать, а потом нам все выповеди, на все запитания выйдут, вы дам Она будет побеждать коррупцию, или, или она уже или она уже побеждена. Вы как человеку так и не ответили, это раз. Коррупция даже заключается в чем. Видите, вот он сейчас выступает, буквально это даже первая открытая романская где-то наверное, собрание даже за 20 лет, или за сколько там, или за 10. Люди даже не знают, даже депутатов своих по улицам. Наш городской пляж. И сколько это денег было выделено на благоустройстве нашего городского пляжа, что то лесом поросло там все. Это первый вопрос. Кому он приглянулся? Не знаете, нет? Почему предпринимателя Крома оттуда выселили, который хоть что-то делал на этом пляже? Второе. АТБ. Кому платит аренду за здание городское? Второй вопрос это будете потом. Думайте. На весеннюю с города скоро мост ляжет. Третий вопрос. Четвертый. Не, не обочины за городом пообрастали клинами, а город зарос клинами. Вспомните 15-20 лет, какой мы красоте жили, что нам деды оставили. -то. Чего довели? Это еще один вопрос. У вас колеса Наш уважаемый мэр не отваливается, нет? На машине, когда вы едете по ямам по этим, по бездорожью. Поменяю. Дальше. Велосипеды Дальше. Ходить, на велосипеды пересели. Все заборы потрупли. Ржавчина все покрылась. Вы красиво. Все могут расписывать и подводить под проценты цифры. Нас тоже этому учили. Вы людям рассказали все, а люди не поняли. А знаете почему? Им непонятные слова. Вы начинаете свой отчет с того, сколько вы распределяете на свою заработную плату. Себе, с местного бюджета. Правильно начисляете зарплату? Какие премии выписываются? Как как завышается социальное жилье бывшими мэрами, сапонцевыми. И столько вопросов накопилось, что вы не должны сидеть в кабинетах, а бегать, как вошь на гребешке. И не более вы должны кричать на улицах, на телевидении люди мы не можем сами вытянуть. Помогите нам. Хоть бы один субботник собрали. Собрали? Нет. покадите сейчас параван. Там не горки мусора. Там горы. Там горы мусора. А скоро они двинутся в речку нашу. Что потом будет? Не знаете? Вот на первое время хватит. А дальше посмотрим. Жизнь пока. Все мы ссылаемся на то, что у нас денег. А вы ездили в Киеве, жили там по неделе, по месяцу, по министерству, по инвестиционные проекты возили и так далее. Вы ждете, что оттуда с министерства пришел, ты за казначейство или вам сюда деньги эти, эти все это, это... Дайте <Somehow> красноты, объясню, чего меня поперли с ГАИ. <под> Рассказываю это, <underwear> этому алкашу. Этому алкашу красноты, и объясняю. Когда я работал в Аи, чтобы люди все знали, чтобы он не ходил и не плевал и в лицо и так далее. Когда я работал в ГАИ, я его три раза оформлял пьяным. Я хочу задать пару вопросов, чтобы... Добрий день, шановна громада, я не заберу часу. Кілька хвилин, яких дозволять 5 хвилин. Питання сьогодні дійсно, хтось сказав не про політику, про своє. Хоча це правильно, Василь Васильович казав. Все політика. І так, ми не маємо плакатись, що хтось стоїть перед розбитим коритом, каритом, і от подумай, як його працювати. У всякому разі, кожен голова міста, коли він був кандидатом, кожен кандидат у депутати. Районної чи міської ради чи сільської, він брав на себе зобов'язання. Він знав, що за депутатство не платять, він знав, що мер стає, якщо то так, біля розбитого корита, але він погоджувався. Були змагання, перед виборчим перегоди. Він запрошував за себе голосувати. І тому раз так, то далі всі ці труднощі він повинен звалювати на свої плечі. Я хочу сказати за одну річ. Завжди це казали, буду казати. Ніколи я в владі не працював, ви мене добре знаєте всі. Ось. І тому я маю повне право від жодного свого погляду, який сповідує останні 23 роки, я не можу відмовлятися. І так я хочу сказати за, ще, за ще. що? більшість наших сьогоднішніх проблем, е, які йдуть від влади, породжена через дві причини всього. Це перш за все, що дуже часто біля влади опиняються люди непатріотичні. Тобто, що це нехай банально не звучить. Не до кінця живуть стражданнями, інтересами, горем, біллю, радощами свого міста. І друге, це питання, що на превеликий жаль, влада є нечисна. І я хочу звернутися хочу спочатку до вас словами Тараса Григоровича Шевченка. Встало першим, столом Давида він переплав на вірші. І цей вірш ві... я хочу, по-перше. Нашої, нашого міста, а також і всієї громади, щоб влада наша зробила висновки, і та влада, яка буде потім, щоб теж роби висновки. Блаженний муж на лукаву не вступає раду і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому в серце його й воля, навчається і стане він, як на добрім полі, над водою посаджене, дерево зеленіє. Плодом вкрите, так і мушкою, в добрі своїм спіє, а лукавих, нечистивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не стануть справедними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Дякую вам за роботу. За... И по тем ряду вопросов, которые сегодня задавались, по любым вопросам, пожалуйста, вы не, не, давайте не ждать сборы у громадян, приходите в Горсовет, но все эти вопросы не спешат, с со с расстановкой попробуем максимально вырешить и всем рассказать. Спасибо за работу, сборы, уважается, завершены, и закрываются. Дякую вам.